Что значит быть главой семьи? So, быть главой семьи означает, что быть главным рабом в доме. Если вы хотите быть счастливым в браке, должен понять, что он глава семьи. А что значит быть главой семьи? Иисус сказал, кто хочет быть первым, должен быть последним. Кто хочет быть главой, должен быть рабом. Поэтому это в Царстве Божьем так. Если я должен стать слугой, если я хочу стать главой, то есть, если я хочу, чтобы меня слушались, я должен сначала удостоить это послушание. Я должен доказать, что достойно, я достоин, чтобы меня слышали. То есть, что значит главный раб? Я должен угодить и завоевать авторитет перед ее глазами, чтобы она точно могла меня признать, что я главой. Ну, понимаете, или не совсем понятно? Образ Христа нести. Да. Допустим, что такое глава Иисус Христос? Он глава церкви. Но он сначала пришел, оставив своего места комфорта неба, пришел на землю, он служил нам, он стал как мы. Он взял наш образ на себе, наше бремя на себе, наши наказания на себе, наши грехи на себе. Он понес это, он стал как мы, он понес наши... А потом он умер за тело, за это тело. То есть он доказал все, чтобы потом мы могли поклоняться ему. Только в конце концов мы поклоняемся ему. А церковь это прообраз отношения между Иисусом и церковью, это как невеста и жениха и мужа. Поэтому если я дома, кто в моем доме был, или здесь, кто меня видел в домашнем состоянии. Даже здесь, когда мы дома, я совсем другой, как в церкви. В церкви я начальник, я лидер, я сильный, но дома я, на самом деле, не только в отношении жены и детям. Дома я слабый, если кто видит, кто знает. Вот здесь дома я душевный, я мягкий, я обнимаю людей, но в офисе я не никогда до этого. Я ведение, я, пахаю, но дома надо настроить себе заранее за это, об этом. Что весь день я кто-то, но дома я раб. Все. Что тебе надо? Мой главный вопрос дома, что мне делать, принцесса? Как помочь, принцесса? Что делать? Как? Что? Где? Что? Я дома отдыхаю и служу. Служу дому. То есть, если вы не поставьте это заранее, что я раб дома, у вас за вас занесет. Вы начинаете думать, что, потому что особенно я сильный человек, да, я лидер. Но это нельзя, это опасно. Нельзя быть лидером, нельзя быть начальником, нельзя быть директором дома, нельзя быть рабом. Поэтому нельзя диктовать жене, нельзя повысить голос, нельзя ей указывать, что делать. Надо быть просто рабом. Надо просто советоваться и чем не послужить тебе сегодня, чем не помочь сегодня. Если у вас это будет поставлено, если вы это поймете, вы никогда не будете иметь проблемы в семье. Кто хочет быть главой, то должен быть рабом. Вот по Христу, по-христиански. Но и люди, которые дома здесь сталкиваются с собой, они понимают, что я другой, они меня узнают по-другому. Потому что я дома, я прежде всего раб. Я мягкий, я обнимался, я настроен, я не могу по-другому, у меня настроена такая, я не могу, даже я хочу быть строгим, не могу, не получается, потому что я уже себя так настроен, у меня романтика дома, дома мне легче, как это сказать, я уже, легче в доме быть сентиментальным, то есть вот такой, вот так. Потому что я уже так настроил себя. Понимаете, да? Почему нельзя давить на жену? Потому что она уже доказала мне, она мне уже дала все, что у нее есть. Она свою жизнь мне доверила. Если она доверила мне жизнь свою, мою фамилию, оставила дома отца. Единственное, что мой ответ должен быть, что тебе надо, принцесса. Сейчас уже дала мне все. Поэтому я не имею права требовать у нее готовить. Я не умею мне готовить. Я не имею права требовать у нее стирать или гладить или что-то делать. Если она хочет, она может, но она мне уже ничего не должна. Это я теперь уже должен. Представляете? Она уже дала себе самого полностью мне. То я должен быть, чтобы еще что-то требовать с нее. Это нормально. Это уже от меня должна быть реакция. А какая реакция? Это то, что
ну, спасибо за то, что ты сделала, принцесса. И давай мы будем облегчить, давай поищем способ, как облегчить свою жизнь. То есть ты ничего не должна в этом доме. Принцесса, моя жена не должна. Когда я начал ей это говорить сначала, она думала, что, ну, хорошо, ладно, посмотрим. Она думала, может быть, это изменился. Нет. Я сам себе в первое время делал свои одежды. Но когда, конечно, сейчас у нас машина, она использует машины, чтобы это делать. Но в принципе, у нас она не должна это делать. Только у нее иногда учится, ну, что-то делать. Но в принципе, у нас есть люди, которые это делают. То есть я лучше заработаю деньги, заплачу, кто будет готовить, кто будет, ну, стирать, кто будет это делать, чем чтобы моя жена, кого я полюбил. Ну, я же ее не на кухне видел, чтобы я не на это, ну, не по этой теме я ее взял, как это сказать. Да, не для этой функции. Ну, я даже об этом не думал, когда я ее... То есть, ну, понимаете, да, это не то, ну. Это другая функция, это другая роль, да. Не той роли я ее... Ну, понимаете, да? Да. Я ее любил. Я не хочу, чтобы она со мной была. Не то, чтобы она делала что-то там. Я поработал. Нет, это не ее ответственность. Ну, она может, если хочет, ну, может что-то там. Да, это не ее, она создана для другого. Я ее видел прекрасно. И я хочу, чтобы она стала прекрасной, осталась так. Я хочу, чтобы она стала еще прекрасной. Ну, то есть я не могу вот так смотреть на жену. Это мое отношение к жене, мое понимание жены, это не это. Для этого, допустим, у меня не были деньги. Как мы решили этот вопрос? Я понимаю, у нас финансы не хватает, чтобы это сделать. И мы договорились с семьями, 3 семьями, чтобы мы взяли одну женщину, горничную или как там. И эта женщина, она готовит нам 3 семьи по 2 раза. Для нас 2 раза, для этой семьи 2 раза и 2 раза. Но не только готовит, она готовит, приходит готовит и целый день дома. И в это время стирает, убирает, порядок делает. Моя жена приходит, все, она лучше делает, эта женщина, чем моя жена может делать. Ну, понимаете? Да. Она ее профессия, это не моя жена профессия. Ну, понимаете, да? Это ее профессия, она... Мам, а ей рано, ну, ей хорошо, потому что она зарплату получает. Ну, как это ее горничная, это ее работа. То есть, а моя жена, это, ну, зачем мне ее грузить, ну, создать ей проблему. То есть, если она хочет, она тут может говорить, но она готовит на эти 2, ну, 1 день на 3 дня. Ну, разные блюда, и мы только берем и подогреваем. А потом, когда она приходит, уже на другой 3 дня. И только 1 день мы сами уже, ну, делаем, что мы хотим и так далее. Я не убираю. Вот. И $300. Всего лишь 100 от нас, 100 от той семьи и 100 от третьей семьи. И все. И до сих пор за $300 можно тоже такое найти. Ну, понимаете, да? То есть есть 300 не из нашей кармана идет. Только 100. Ну, я не знаю, понятно или нет? Почему нельзя ломать жену? Потому что, ну, как люди ломают жену, они хотят убедить ее, чтобы она согласилась с их позицией. То есть, ну, что я прав. А нельзя ломать, потому что я ей, ну, обещал быть защитником, быть покровом, быть, ну, не обидеть ее, ну, любить ее. А ломать это уже, даже, это уже насилие. Это, ну, я могу сказать, что принцесса, я так думаю, принцесса, ну, давайте помолимся об этом тогда, или подождем. Но я вообще не то, что не должен ломать, я не должен ее склонить обязательно, чтобы она делала то, что она не убеждена в этом, но в чем она не убеждена, или то, что не есть ее с радостью. Она все должна делать с радостью. Она должна делать это все с счастьем. У нее не должен быть дискомфорт. Вы не должны довести свою жену до социального дискомфорта, что, ну, тем более, ну, неприятности, или, ну, ломать. Ну, это, я даже не понимаю это, как ломать. Я даже не понимаю, как это даже бывает в семье. Мне даже тяжело понять. Потому что как это ломать, ну, а мы же партнеры. Она имеет такое же право в этой семье, как я. Она же меня не ломает. Она со
воспринимается, что мужчина хозяин, а не Нет, партнер. нет, не бывает такое. Поэтому Но не- ломает всё, когда, мужчина ломает. когда я ей делал предложение, я ей не сказал, что я буду хозяином, а ты будешь у меня рабина. Я и так ей не сказал. Я стал на колени, и я был наоборот, она хозяйка была. Потому что я стал на колени, не она стала на колени, я просил у нее руки. То есть я сделал ей главное, она должна так и остаться. Многие в церкви пасторы говорят, что я глава семьи, ты должна делать. Это не мои ученики, они меня должны слышать. Если они считают, что я их пастор, надо меня слышать. Я не хочу слышать, что они делают. Я главный здесь. И я говорю, как я должен быть. Кто не слушает меня, тот не мой ученик.